Мне понравился этот мрачный день. В полутемной комнате я аскет. Скоро дождь, прохлада и тишина. Только ветер шумит в горах. Столько сил уходит на забывать. Голова моя вся в цветах. Кот взбирается на ледяную гору. Внизу весна. Лед тает вокруг деревьев. На асфальте вода голубая. Без шапки босиком кот карабкается. Очень надо. Никогда не умел отказываться от задуманного. Ворчливо себя клянет. Лучший момент уходит ловить мокрый снег. Хор коричневый свет заглушает ветер. В немоте городской говоришь, и тебя слышит. Столько вопросов уносишь, женщина, корзина на голове. Вот книга, обед, вот зуб и цветок, и солнце черного цвета покосанный кругляшок. В бумажном пакете «да», возможный ответ. Держишь в руках. Засыпает тебя мокрый снег, и вещи в корзине, и свет. Твой друг я, запуганный, нервный, ненужный. Ни за что не скажу ни единого слова. Но когда репродуктор объявит, что цветы пролетают над домом, я как ты, не уйду, не уйду и не спрячусь. Ну и, собственно, пару новых троек. Мы всю неделю берегли друг друга. Ходили тихо, разговаривали мало. Глаза смотрели, веки прикрывая, полутонами улыбались. И вот сижу на лавочке за домом, гляжу на лес, корову, речку справа, а ты кричишь из-за забора. Денек что надо, искупаемся? Бог и человек, и другие люди, все собрались на берегу, смотрят в море. А Бог и человек слушают, как гудят дороги друг друга, как медленно ходят звезды над транспортом. Поют тихо. Город мой, город. Эпиграф. Принц, будет ли здоровы это время? Благодарю, вполне, вполне, вполне. Он говорит, метро — это что-то другое. Мы его привыкли называть не так. Я падаю в реку спиной, ударяюсь о камни. Метро было когда-то на Марсе. И кофе, и яблони. Арки глянцевый мрамор длятся. Он танцует, и дух его кельтская арфа. Облака и корабль идут надо мной. Синий вагон. Ну и, наверное, последнюю. Так. Люди с нарушенными границами постоянно натыкаются друг на друга. Трогают сердце, перебирают глазные нервы. Ваши мысли сегодня особенно великолепны. Но хочется быть в кожу одетым, не греметь костями, когда проходишь мимо. Не плакать, если другой вспоминает детство, когда некуда было деться от взрослых мыслей и сердца.